Там так само є діти, правда? Так само, є школярі, дорослі маленькі, правда? Ага. Так. От хто, що думає на рахунок цього питання, як ви думаєте, війна це добре? Ні. А чому це не добре? Тому що на війні може багато людей загинути. Ну так само дітей, правда? Та, да. добре. Так, так. Може людина, померти. Щоб вони були здорові, щоб в них не було війни. Так, що... кожне. Не было бы и чтобы и чтоб мы все завжды молились. Мы по мы вас любим, Бог! Встречайте нас на Украину, Тернополь! Здравствуйте, дети, живущие в красивом Крыму, в уголке земли, где волны поют свою песню, где высокие горы встречают солнышко, где сверкают капельками сока янтарные винограды. потому что живем на западе Украины, в Тернопольской области, в деревне Максимовка, в деревне небольшой, но тоже красивой. Вместо Голубого моря у нас золотой океан пшеницы, вместо винограда вишневые сады, вместо гор цветущие луга, необъятные черноземы и зеленые леса, где дубы и березы, ели и тополя. Но и вы, и мы с радостью встречаем улыбку мамы и папы, с удовольствием слушаем бабушкину сказку, учимся в школе или ходим в детский сад и, конечно же, мечтаем. Разговаривая на разных языках, мы обязательно найдем общий язык дружбы. Это могут все дети, этому бы поучиться у нас и всем взрослым. Мы, дети детской танцевальной студии «Асоль», желаем мира на нашей украинской земле, как и на всей планете разбираться в политике нам маленьким трудно, но мы хорошо знаем, что война – это кровь и боль, что отбирать у других то, что тебе не принадлежит, это воровство, что хозяйничать в чужом доме без спроса – это очень плохо. У вас в Крым, трудная обстановка, и мы поддерживаем вас как можем, добрыми мыслями, делами, этим письмом на хорошо знакомым вам русском и сожалеем, что не умеем по-татарски. Пусть мечты всех детей сбудутся, как и девочки Асор. Пусть чужие корабли с оружием и угрозами уберутся прочь от мирных берегов Крыма, чтобы вы, однажды пригласив нас в гости, искупавшись в волнах Черного моря, весело играли и танцевали вместе с нами. А когда приедете к нам, за гостинным столом, за обе щеки, запихивая вишневый пирог с медом, будете слушать красивые песни, рассматривать небо, одинаково родное и единственное, то сделает вывод и взрослые, для счастья так немного надо, а может и много, чтобы все были здоровы, чтобы уютный дом с верными друзьями, и чтоб не было войны. И страха, что все это может рушиться. Мы любим вас и всех взрослых просим, сохраните мир в тюрьму, во всей нашей стране. Не дайте пролиться ни одной слезинки детской. Дарим вам улыбки и свой танец, красивую мечту и исполнение желаний под алыми парусами кораблей. С уважением, студия Асоль, деревня Максимовка, Западная Украина. Мы рады витать вас на земле. Конечно.